привет, с вами я, Мистер Реверс, и сегодня я покажу вам такую игру Music Wars, что переводится «Музыкальная война». Вот, играю я в нее где-то неделю, две. уже так до шестого уровня. Ну, кто играет, тот поймет. Я сильный человек в этой игре. У меня Почти все прокачено до четвертого уровня. Есть кибердевочка плюс один. Кибергаджи второго уровня. И карманный хакер. Вот. Ну вот. Давайте я... Да, начну ее я... как бы делать для нее вот спрей. Ладно. Давайте поиграем на набережной. Смысл этой вот, игры заключается как бы выигрывать, достичь вообще 25 уровня. Потому что максимум в этой игре 20-34 уровня. Ну, короче, не знаю. Ладно. Вот. Вот это я у меня 2025 здоровья мой противник, 5 пятого, пятого уровня, но здоровье у него видно меньше. У него есть питомец паук. У него сила 30, ловкость 34, живучесть 5. Моя кибердевочка, у меня уровень 6. Короче, вот, сейчас сами все и увидите. она мне добавляет обожание и может сделать луч смерти. Ну, и просто вот так бьет. Вот, вот и вот его паучок пришел. Ну, у меня кирми девочка очень сильная. Она может с первого раза паучка стрить. Ответьте, убила с первого раза. Здорово. Она может делать очень хороший она у нее. Ой, улучшенный жант снимает где-то 300 здоровья, это длинная. Это вот 101. И все. Он мне на 33 урона, но здесь как было 2025 здоровья -20, так и осталось кругло. Давайте я вам расскажу о всех вкладках. Первая вкладка это студия. Студия покажет, показывает вашего персонажа. Сколь, сейчас акция. Тут показывает сколько мандаринов и снежинок. А так будет всегда показывать сколько у вас квинов, графита и рингстонов. Это первое. Второе идет территория. Здесь вы можете драться, как вы, и выполнять вот такие задания. Какие-нибудь вот такие, но ну, у меня его уже выполнил. Вот. Давайте задание. Вот так вот. Это территория. В турнирах можно как бы записываться и участвовать в турнирах. Тут бесплатный билет каждые 3-4 часа. Вот. Или можно купить за один. Далее идет город тут, конечно, много всего. еще сейчас все объясню. Так. В городе есть банк. Тут можно покупать рубины. Самое большое то, что я покупал, это за 50 голосов. Это 115 рубинов. Голоса заработал специальным предложением. Бесплатно. Ну, вот тут три голоса, шесть рубинов. Это получается один голос, два рубина. Дальше идет магазин. Тут вы можете купить все, что хотите. Допустим, оружие, э, э, акустику, инструменты, питомцы. Вот питомцы. Мебель. Можете купить. Плакаты. Амулеты. Тайники и роскошь. Ну, и роскошь, это прям роскошь, потому что дороговато, конечно, но аквариум у меня уже есть. Вот. Дальше сейчас как бы новогодняя акция, и... Вот что тут есть. Тут как бы за мандарины можно покупать всякие оружия. Вот это, допустим, оружие отнимают... 9-12 ровно это 8-10, а это 9-13. Вот так. Дальше идет. Ну, сейчас скорая акция уже закончится. Осталось всего 6947 подарков. Это вы можете купить за 32 кристалла. Сразу три подарка. Подарок эльфа, снегурочки и Дед Мороз. Все вместе это не очень выгодно. Все вместе 43. Тут всего за 32 можно купить. Но еще можно купить за звездочки. Звездочки нарабатывать не так уж тяжело, но вот видите, у меня 21 звездочка. Далее идет VIP. Когда вы зайдете в игру, зарегистрируетесь, бла бла то вам дадут VIP на 3 дня. Он дает плюс 50% боев, плюс 100 энергии, Плюс 100% к зарплате. Это, кстати, очень хорошо. Плюс 50% к заданиям. Плюс 50%, задания. 50 получил задания в предмет. Но я вроде предмет не получал. Скидки при продлении карты вип випской, быстрый просмотр боя и 50% к качкам влияния. Далее идет группа. Я уже в группе состою, так что я не могу показать все, что тут. Ну просто вступаешь в, в группы, можете сделать войну с другой группой. Допустим, мы нападаем на мирное время. Вот все наши участники. У нас 20 участников. Есть управление. Ну, короче, вот так. Вот кто-то в группу к нам просит. Давайте посмотрим вместе. Тринадцатый уровень. Так. Характеристики очень хорошие. Скажу вам. Хоть нету питомца, но я его приму. если смогу. Нет. Мне прав не хватает, но ладно. Дальше идет почта. Это все, ну, Тут показывается, что ну, это кто вступил в мою группу. Это мы на, на кого мы напали, сколько получили. Вот. Допустим, на Гарольда я напал и получил всего сожрать. Допустим, 674 вот, на Гайли. Вот так вот. Да далее идет блокнот. Это списки последних боев. Ваших врагов, но у меня врагов нету, друзей, два друга у меня и черный список, но я пока никого сюда не вносил. И последняя вкладка это рейтинг. Mm. Тут показывается, наверное, знаете что тут показывается? Тут показываются лучшие игроки как бы за все время, за сегодня, за неделю, за все время. Выберем за все время. Я на 281, 18... 1783 место. Короче. Это очень плохо. А на первом месте пирочика. Вот видите, он достиг 26 уровня. Это Поздравляю пирочику. Может он будет смотреть. Но, конечно, Ну вот. У него очень хорошие характеристики. У него клетка улучшена 10. Давайте вызовем его в новую, я хочу показать вам, как он со мной быстро расправится. У него 543 240 здоровья, но он меня с одного удара вымает. Мне кажется. Вернулся, и... 157. У него один удар минус 117 тысяч, это же вообще... Мне качаться и качаться. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал, ставим лайки и всем пока.